шалье поплатить, зарплату и так далее. И когда их попросили, типа, ну, предоставьте как бы смету, они сказали, нет. Вы что, ребят, ну как можно? Мы же, типа, на сироток работаем. Вы чё? И самое смешное теперь, слушай, с 20 по 28 а, субсидия была выделена именно от Минкульта, и студия 28 панфиловцев, открытая ООО, короче, под которой была получена эта субсидия, зарегистрирована 21 ноября 2014 года. То есть